Коли ви стали волонтером, почали допомагати армії, це від цього ваш бізнес серйозно постраждав? І взагалі те, що ваш бізнес ну, земля, все знаходиться дуже близько до зони ОТО. Ну, відносно близько. Наскільки взагалі комфортно працювати в цих умовах зараз? Ну Зараз нормально працювати. Було складніше, коли це все починалося. Тобто була взагалі повна неопределенності, і ми не розуміли, що буде завтра. Но... бизнес в любом случае работал, и мои, то, что я занимаюсь волонтерством, это не повлияло, потому что э, в любом случае основную э, часть работы делает уже сформированная команда, э, которая давно, э, ну, менеджеров, топ-менеджеров, которые давно уже в компании, люди, которые уже знают этот бизнес так же, как и я, а когда необходимо принимать важные какие-то решения, мы в любом случае э, собираемся, советуемся, и принимаем такие решения. Поэтому э, в этом плане, в плане управляемости компании и управления, наверное, существенных каких-то перемен не произошло. А вот э, с точки зрения планирования э, uh -huh. и э, по, понимания завтрашнего дня, то, да, наверное, э, были какие-то моменты. Но я считаю, что то, что я занимаюсь волонтерством, то, что я внес какой-то небольшой э, Свой, э, свою лепту в эту деятельность, это помогло, наоборот, бизнесу, потому что если бы бизнес был сейчас в зоне с особым статусом, я не думаю, что это бы ему сильно помогло.